Подожди. Один глаз закрыт. Ну все, Майя. Походу нет. Чего она нанюхалась, блин? В подъезде где-то здесь нос в пыли. Майя, ну все, хватит. Аж глаз закрытый. Рома, ну это же ненормально. Че ты делал? У тебя что нюхала? Я не знаю, она сама по себе гуляет. Ой, Аж стукается об пол головой. смотри, сейчас опять. Не, все, успокойся.